Привет, господа, и с наступившим Новым годом. Уже практически неделя со старта, и я потихоньку выхожу из каникул. Уже совсем скоро мы встанем вместе с вами на привычные информационные рельсы. А пока хотелось бы сегодня затронуть те апдейты, которые ожидаемо появятся в ближайшие несколько месяцев. Видео будет недолгим, поэтому наливайте чай, доставайте засохшие печеньки с праздничного стола и давайте разбираться, что да как. Прежде чем начать, напомню, что Альфа 3.16 поставляется в двух частях, и 3.16.1 может появиться как в этом месяце, так и уехать на февраль. Но что мы знаем точно, зимний патч, в котором мы играем, на самом деле живет на коде базы данных еще с Альфы 3.15 и где-то перед выпуском Альфы 3.17, а может быть и во время релиза ЦИК все-таки должны переехать на новую структуру. Поэтому и 3.16 оказался такой пустой, и разработчики это подтверждали. Во второй половине зимы мы все же должны получить лазерные мины, а также заброшенные точки интереса, где игрокам предстоит решать не самые сложные задачи для того, чтобы получить какой-нибудь ценный лут. Но уже в конце марта, начале апреля нам предстоит окунуться в Альфу 3.17. Речь идет совсем не о релизе, а о тестах эвокатии первой волны тестировщиков. Сложно сказать, останется ли весеннее обновление таким, как оно выглядит сейчас, но я бы предположил следующий вариант развития событий, при котором те или иные вещи могут уехать на более поздние даты. Начнем с того, что железобетонно, я считаю, должно выйти. Во-первых, это практически все, что связано с тем, что переехало с зимы на весну, а именно обновленные текстуры голов, немного улучшенные с точки зрения качества и графики лица наших с вами персонажей. Именно этот вариант, как мне кажется, должен быть окончательным для Squadron 42. Госпиталь на Лорвеле, Maria Pure of Heart, является последней и большой крупной локацией больниц. Эта задача была завершена еще в декабре и ждет своего весеннего релиза от монреальской команды, которая теперь взяла на себя роль создателей разного рода ограниченных локаций. Гаджеты для майнинга – новая вещь, которая, к сожалению, тоже была перенесена с зимы на весну. При помощи устройств молодые старатели смогут довольно дешево расколупать даже самый прихотливый камень. Для этого придется разместить расходник прямо на самом камне и сыграть мини-игру по настройке качества работы резистов. Еще одним важным релизом, который должен выйти, является мобильная дозаправка. Работать она будет на Starfarer, который сможет не только заправлять другие корабли, но и доливать топливо из станции в свои цистерны. Интересно, что в Альфе 3.17 не содержится информация о том, что на этом же корабле должна работать и мобильная перерабатывающая станция. Выйдет ли она одновременно или нет – большой вопрос, поэтому стоит все-таки обратить на это внимание ближе к марту. Ну и последнее, во что я верю, это продажа айтемов в киосках, то есть механика реализации награбленного лута в каких-то точках. К сожалению, в 3.16 она так и не попала, но дополнительное время на доработку этой системы разработчики получили. То есть для вас я назвал все те задачи, которые должны были появиться еще зимой, но, увы, это не сложилось. А теперь поговорим о сомнительных задачах, которые, как по мне, скорее всего, переедут. Во-первых, это задача по перевозке NPC версия T0. Хоть она и представляет из себя что-то в виде миссии, где игрок должен приземлиться на точку, подождать, пока непись дойдет до корабля, а затем долететь до точки Б, лично мне кажется, что пока есть такая высокая нагрузка на сервер, подобное ждать от NPC не стоит, и, скорее всего, если это и попадет в релиз, оно будет жутко лагать. Конечно, это было бы неприятно, когда вы на своем корабле ждете, когда непись зайдет на борт, а он тупо может стоять на креслах в Т-позе. Поэтому и эту итерацию я не жду и уверен, как раз ее точно перенесут. Как и задачу по постоянству ангаров. Да, в предыдущем видео я уже говорил, что согласно трекеру прогресса они завершили ее, но это не значит, что вот так сразу постоянство ангаров, а за ним и приложение Ангар Менеджер увидит свет в конце тоннеля. Хотя уверенности здесь куда больше в ее релизе, чем в предыдущей задаче, поскольку, как мне кажется, переход к новой актуальной версии баз данных может позволить им внедрить этот элемент. В таком случае игроков ждет как минимум свой
маленький дом, где можно будет как минимум раскидать флайеры. Но опять же, возникает много вопросов. У игроков появится только один ангар? Как быть с теми, у кого Industrial ангар, или с теми, у кого этих ангаров больше, чем один? Очень много вопросов. Ну и что касается релиза кораблей, то к Скорпиусу, Атероса и Хулуа у меня вообще нет никаких претензий по выходу. Во-первых, ничего не мешает выходу боевого истребителя, у которого одна задача — воевать. У второго корабля все достаточно просто. Это практически тот же Арго-Рафт, одиночный корабль, способный перевозить малое количество грузов и который может садиться на планеты. Сложнее всего будет с выходом его брата Хула-Ц, но это отдельная история. Ну и давайте еще повангуем на 3.17, поскольку он выходит в релиз в том числе с бесплатными полетами в конце мая и празднованием Дня флота. Если кто не помнит, то именно это мероприятие является полем для экспериментов разработчиков. Так, первый ивент показал, что ЦИК могут спокойно вытаскивать на свет Идрис и Джавелин, а второй раз ЦИК помимо уже кучи Идрисов дали возможность побывать внутри Джавелина, а также к нам заглянул в систему целый Бенгал. Напомню, корабль является одним из самых больших в игре, его длина составляет 1,5 километра. Поэтому я думаю, что 3.17 будет состоять из двух частей. Вторая подарит нам как ивент, так и возможность итерации первой версии IP Vulkan и рендера Gen 12. Во-первых, вся прежняя информация о этих инструментах сходилась в одном. ЦИК завершает задачи по переносу и внедрению технологий. Второе, судя по трекеру прогресса, первая очередь Gen 12 должна завершиться уже к первой половине февраля, то есть еще во время Альфы 3.16, что дает цигам время для причесывания, выявления и решения некоторых мелких багов, а затем имплементацию этого в постоянную вселенную. А что вы думаете, может попасть в релиз Альфы 3.17? Если кто внимательно смотрел предыдущие ролики по выполненным задачам, они точно знают, что действительно может попасть. Ну, а на этом у меня все. Пишите свои версии того, что ждет нас в релизе Альфа 3.17. Если видео было полезным, подпишись на канал и поставь лайк видео. Кстати, напомню, что ежемесячный розыгрыш среди рефералов я сделаю до конца этой недели, может быть в воскресенье. Ждите анонсов в сообществе канала. Ну и напомню, чтобы стать рефералом, достаточно зарегистрироваться по моей рефералке и купить стартовый пакет. Ссылка на это в описании. Другие полезные ссылки тоже находятся под видео.